Всем привет! Сегодня я покажу и расскажу, как сделать костерост с Келли Гроу, в общем, бутылочку из Гарри Поттера. Итак, нам потребуется, самое главное, это реальная бутылка. Я долго искала, в общем, это тоже не самый лучший вариант, однако это единственное, что я нашла. Бутылочка из-под лимонада, все помыли, все почистили и использовали текстурную пасту. У меня фирма Сонет, но можно, в принципе, в общем, какой пользуетесь, такой пользуйтесь. Глину будем накладывать прямо на бутылку, и чтобы лучше все приклеилось, я сначала прохожусь текстурной пастой. Глину я использую самозатвердевающую, то есть которая не требует выпечки, при этом это не полимерная глина. И сейчас мы будем делать именно крышку. Будем делать крышку в виде черепа. Дальше решила схитрить и использовала дешевую глину внутрь, а поверх у меня будет самозатвердевающая. Ну, в целях экономии так, в общем-то, можно сделать. И хочу сказать, что результат был хороший, то есть ничего не испортилось из-за этого лайфхака, так что можете использовать. Делаю углубление, куда я положу обычную глину. На момент лепки у меня просто оказалось очень мало глины самозатвердевающей, пришлось так сделать, и еще раз говорю, результат был хороший. То есть это не повлияло никак. Катаем шарик. Нам нужно добиться сначала просто сгладить все углы ровненько, чтобы слепился наш материал, а потом уже будем придавать ему форму черепа. Сначала от простого к сложному. То есть сначала просто форму геометрическую, да, там, где у нас гладкая поверхность, точнее, где у нас грани, там грани. Ну, в общем, смотрим в профиль и прямо как у нас выглядит эта бутылочка из фильма. Примеряем, смотрим, подходит, не подходит. У нас крышки не будет. Будем делать ее сами. Да, нельзя будет закрутить бутылку плотно, налить туда жидкости, нести с собой. Конечно, так делать будет нельзя. Это декоративная бутылка. Использовать ее для какой-то жидкости можно, но при этом не переворачивать, потому что наша бутылка не будет плотно закрываться. Мы сами делаем пробку, которая будет просто вставляться. Итак, сейчас мы моделируем уже сам череп, то есть как у нас выглядят глазницы, нос, в общем, как выглядит наш череп. Здесь уже понадобятся именно инструменты, не только пальчики. Я срезаю лишнее, и из остатков того, что есть, я делаю какие-то, наоборот, выступающие моменты. И наоборот, я делаю дырки там, где нужно будет убрать. То есть просто вдавливать иногда не помогает, нужно именно срезать. Смотрим постоянно на картинку и делаем похоже, насколько это получается. Я не буду учить вас каким-то правилам, как там лепить череп, потому что у нас, во-первых, череп необычный, он немножко смешно выглядит. Он как и в Гарри Поттере, и наша задача повторить максимально. А это уже как сами, как получится, так и будете делать. Ну, есть некоторые приемы, которые, вот, мне кажется, обязательны. Это где не нужно пытаться вдавить, лучше убрать просто, взять и срезать. И где, наоборот, видно, что нужен выступ, наклеили и дальше моделируете, сглаживаете углы и моделируете. То есть иногда достаточно просто на поверхности
искривлять нашу массу, а иногда нужно именно срезать или наоборот накладывать лишнее. Так будет быстрее. Хотя, наверное, если вы никогда вообще не рисовали, не рассматривали черепа, то, ну, конечно, стоит посмотреть строение и как это рисуется. Там хотя бы в самых простых уроках рисования черепа есть некоторые правила, да, как бы как это все разбить на простые детали, да, вот просто тупо анатомия человеческая, то есть где скулы, да, впадины для глаз, ну, то есть вот эти моменты, есть сложности, которые не замечаешь, да, мы думаем, что такое череп, это две дырки, дырка для носа и зубы, да, как бы, но если мы сделаем это на шарике, то не совсем череп получится. Есть нюансы, которые нужно заметить. Если вы никогда не изучали череп, то лучше это посмотреть любые обучающие видео, которые вам покажут, какие нюансы действительно на самом деле формируют в нашей голове образ черепа, то есть визуально. То есть это скулы обязательно, как он выглядит, подбородок обязательно. Эти моменты, они очень важны. Теперь мы вырезаем просто место для того, чтобы для нашего горлышка бутылки, куда будет вставляться, не ввинчиваться, а просто накладываться наверх наша пробка. Померили. Ну, вроде получается. Немножко прокрутили, ну, так, чтобы получше все садилось. Ну, вроде получается. Сглаживаем. И, в общем, вот как-то так это получается. Держится пробка. Теперь мы делаем наше горлышко. Если вы заметили, наше горлышко немножко не цилиндрическое, оно неправильной формы для нас. И мне нужно сделать его ровным, как в фильме. И поэтому я его выровняю. То есть я наложу тоненький слой глины и сделать ее ровной. Изначально никогда у вас не получится. Нужно раскатать пласт, как для теста, и его уже приминать. Так будет намного легче выровнять. И уже как с керамикой, наверное, работаем просто вот механическими движениями, скручиваем, сглаживаем, чисто вот как рука чувствует, ровно или нет, насколько это возможно. Мы не машина, чтобы сделать все идеально, но какой-то, как это сгладить у нас должно получиться. Теперь я делаю бортики, как в фильме. Тоненько-тоненько раскатываю. Неважно, какую глину вы берете, я просто то так проладу, такую, то такую. Тоненько раскатали, приложили. Отрезали лишнее. Теперь мы формируем грудную клетку и ребрышки. Здесь тоже я просто открыла рисунки по анатомии и просто лепила, насколько это было возможно похоже сделать. Лепила я не сразу на бутылке, а отдельно. И потом сейчас я положу это на саму бутылку, на водичку.
все примеряем, смотрим, все ли у нас подошло. Теперь мы будем катать тоже тоненько-тоненько, очень ровно ребра. Вот сколько надо, вот столько и будем катать. По всей поверхности будем приклеивать по кругу. Чтобы катать ровно, нужно следить не за частью, которую катаешь, а как бы прокручивая всю поверхность нашей вот палочки, которая тоненькая-тоненькая получается. Тогда она не будет рваться. Приклеиваю также на водичку, пока ничего такого лишнего не нужно, все отлично клеится. И оборачиваю полностью бутылочку. И так нужно поступить с каждым ребром. Инструментом отрезаем и заодно как бы приминаем. А пока что я не делала хребет, как это позвоночник, покажу попозже. Сейчас я формирую только переднюю сторону. Вот теперь я немножко как бы приглаживаю, чтобы они стали поплоще. Не круглые, как сосиски, а именно более плоские. Во-первых, так держаться будет лучше. Во-вторых, по-моему, так правильнее. На самом деле, любой природный материал, его легко лепить, его легко повторять, потому что он природный. Любые какие-то неправильные, неточная лепка, она вызывает ощущение, что так надо. Поэтому я очень люблю работать, именно делать какие-то природные материалы. Здесь я уже делаю позвоночник и уже просто наложила что-то типа какой-то колбасы и прямо на бутылке уже формирую позвонки. Я их не считаю, сразу говорю, просто примерно в голове держу, что вначале должны быть маленькие, тоненькие, а чем ниже к тазу, тем будет шире и больше позвонок. Теперь мне нужно, как в фильме, там такое, как бы типа, как будто бы он стоит в кружке. То есть вот этот бортик нужно тоже слепить, как мы делали на шее, так мы сделаем и внизу. Сначала я просто сделала колбасу, а потом я буду ее инструментом, в общем, любой палочкой, чем-то твердым, пальцем не совсем получится. Не сначала небрежно, просто как бы стягиваю вниз часть, прям грубо. А потом уже буду выравнивать с водой и пальцами. То есть иначе никак это не сделать, но тем не менее это будет довольно ровно. Если вы заметили, я использовала совсем другую глину здесь для рук, для кистей и для ключицы будет использована совсем другая мягкая глина. Она застывает, остается резиновой, в общем. Она не застывает в камень никогда. Вот, и поэтому нам это как раз на руку. Почему? Потому что у меня все время ломаются руки и ключицы. Эти элементы у нас на весу, на воздухе. То есть если вы куда-то будете отправлять, в общем, любое падение, все, это у вас сломается моментально. А приклеивать к бутылке, это некрасиво, это же совсем не тот эффект. И поэтому я решила использовать мягкую, такую резиновую глину, которая нам позволит именно не бояться, что все сломается. И теперь я делаю кусочек как бы позвоночника для нашей пробки. Как вот в фильме, чтобы открывалась она, наш графин открывался, а там как бы наша пробка с куском позвоночника, то есть как продолжение. Просто на водичку. Эта глина тоже отлично ко всему прилипнет. И при этом намертво. Вот. И все. Тут сложных манипуляций не нужно.
Я, к сожалению, не засняла, как я красила. На самом деле ничего сложного. Я красила акриловой краской цвет слоновая кость. На полностью высохшую бутылку мы наносим разбавленную масляную краску коричневого цвета. Ну, тут лучше сами подбирайте цвет, но вот у меня, я вам не скажу, какой цвет. В общем, визуально это темно-коричневый, почти черный. Вот, сильно разбавлять в растительном масле, потому что нам нужно стереть это все в итоге. Все трещинки. Наша задача все трещины, все впалости, все покрыть, чтобы вот потом взять салфетку сухую и все стереть. И все, получается, наши трещинки, они будут темные, как нам надо. И при этом будет приобретен такой вот слегка налет, такой коричневый, такой состаренный. В общем, это моя любимая техника, я ее обожаю и постоянно ей пользуюсь. Это идеально для работы а-ля с костями. И вот тихонечко проходимся салфетками. Много салфеток уйдет, сразу говорю. Можно иногда салфетку промакивать растительным маслом, чтобы больше собрать и убрать. Там, например, никак не стирается краска. Вы не бойтесь, она не высохла. Она просто въелась, и растительным маслом вы все соберете. Покрывала акриловой краской золото. Акриловой краской, кисточкой все рисую и все пишу сама. Никакими не фломастерами это не получится, только кисточкой. И, кто-то клеит распечатку. Но это аккуратней, как по мне, это... Не знаю, я всегда предпочитаю сделать, может быть, менее аккуратно, но более как-то, что ли, живо. Я все расписываю вручную. Я ускорила, потому что это безумно долгий процесс и довольно скучный, но в ускоренной версии кажется все так быстренько и интересно. Затем обязательно покрываю лаком акриловым из баллончика. Вот такой у нас получился костерост. Почти как в Гарри Поттере, по крайней мере, это максимально приближенная версия. По размеру, кстати, тоже. Мне вот это очень нравится, что он действительно очень большой, такой внушительный парень получился. Всем, ребятки, спасибо за внимание. Если будут вопросы, пишите. Лучше, конечно, в Инстаграм, потому что здесь я особо не сижу, только выкладываю какие-то видео. И пишите, помогу, разберем какие моменты. Буду делать еще, а также делать на заказ. В общем, всем удачи и подписывайтесь на канал. Буду очень рада. Подписывайтесь в Инстаграм. Будет еще очень много проектов, просто нету всегда времени снимать материал, записывать все. А работать я всегда люблю.